Приветствую, друзья! Программа «Просто вкусно», канал Якутия-24, и с вами, как обычно, Петр Цыпандин. Мы сейчас находимся на гостеприимной даче у нашего друга Сарела Тихонова, на его барбекюшной зоне. Летнее время наступило, наконец-то у нас якутское короткое лето. Мы продолжаем серию наших программ летних. Со мной, как обычно, Семен Тарбахов. Семен, приветствую. И к нам сегодня в гости пришел Геннадий Бубенчиков. Геннадий, приятно познакомиться. Приветствую. Геннадий, предприниматель, резидент нашего якутского технопарка. В первую очередь, спасибо, что согласился прийти к нам в гости. И так как у нас кулинарное ток-шоу, сразу вопрос такой. С чем ты к нам сегодня пришел? Что мы будем вместе готовить? Так, сегодня мы приготовим вкуснятину. Мы приготовим стейки форели на углях. Так. Предварительно мы их замаринуем. Угу. Да, будет нереально вкусно. И вторым мы приготовим салат айсберг называется. Айсберг? Да. Ага. Да. Ну, Это- летом это очень актуально. Да-да-да. И он Это- очень легкий Ага. и очень будет сочный. Да, все будет классно. Хорошо, ну, время не резиновое, как говорится, эфирное. Да. Давай начинать. Что в первую очередь? В первую очередь нам нужно замариновать стейки. Стейки. Хорошо. Да. Да. Так, Что это для получается, этого? вот у нас такие стейки. Да. Маленькие, большие, сочные. Уже, Иногда можно встретить в магазине, что они продаются уже такие. уже очищенные, промытые, да, я смотрю. Да, Да, они уже чешуи нет, пиленные, подготовлены. да, и как бы, Мы предварительно уже разожгли угли. Да, Угли да. у нас горят уже так, неплохо так тянется. Температура Да. хорошая уже. Ага. для начала что? Да, нам нужно будет взять ложечку, Так. ложечку столовую, да. Так, нам нужно будет начать с оливкового масла. Так, оливоиль. Да, нам нужно сюда будет сделать 3 ложки оливкового масла, прямо сюда. Потом мы все это руками туда это втерем весь маринад. А прямо вот так потереть надо, да? Да, да, да. Ага. Прямо сюда. Там не надо каких-то там отдельных посуд. Так, есть масло, есть. Теперь нам нужно добавить соевого соуса. Я буду подавать. Давай. Подаватель. Ну и соль, видимо, надо. А или нет, соевого достаточно будет без соли, да? Можно шпорочку Так, добавить. соевый соус. Да, тоже 3 ложек, я думаю, вполне будет достаточно. Так, теперь мы возьмем соль и перец. Перец, Прямо, соль. прямо сверху. Вместе веселее решил Семен Да. и соль. Соль у нас, ну, немного, да? Соли не очень много, да, чтобы не сильно солено было. Дальше? Да. И теперь нам нужно будет этот маринад, поднимая снизу. Ну, чтобы смешать, да? Да. И в каждый кусочек мы его должны втереть. Сколько времени буквально нужно? по одному. Чуть-чуть полежало и все. Пока мы готовим салат, этого будет достаточно. Ага. Мы его оставим, пусть он будет впитывать этот маринад. Ух ты. Да, у Семена У Семена тоже намного вкусно. лучше получается, чем у меня. Так, ну, пока идет процесс, Геннадий, не могу не задать вопрос. Расскажи, пожалуйста, немножко о себе. Да, ну, такую некую большую... Еще раз. Да, информацию о себе. Визитка, так скажем, да. Мы это называем, как я дошел до жизни такой. Ага. Да. Ну, меня зовут Геннадий, мне 37 лет, в этом году уже будет 38. Нормально, хороший возраст, самый продуктивный, я считаю. Да, работать и работать. Да, работать и работать. Ну, родился, вырос я в городе Якутске. Мне здесь, как говорится, где родился, там и пригодился. Здесь и стал предпринимателем. Сразу. Нет, Родился, сразу. стал предпринимателем. У этого есть небольшой промежуток в 30 лет. Ага. Но, А до 30 чем занимался? ну, учился в школе сначала 27-й, потом 30-й, потом закончил наш коммунально-строительный техникум. Очень хороший техникум, до сих пор он существует. И, да, он раньше находился на Шевкунова, когда я учился, а сейчас он находится на Чеченке. Да. Наверное, он там до сих пор находится, если точно сейчас не уверен. Да. Ну
закончил еще БГУ. В свое время был когда БГУ ВЭБ. Да, его закончил. ГУЭП – это экономики права, по-моему, да? Да, да, да. Ага. Политическое государство. Ну, оба диплома у меня по газу. То есть я был газовиком, Мгм. больше 10 лет работал в газовой сфере. Мгм. Да. Тогда это были такие организации, как там, Саханнефтегазстрой, там. Сейчас это Сахатранснефтегаз, там Мгм. до сих пор есть, Ну, то существует. есть введение газа, да? Да. Ну, Ага. это в данном случае мы занимались эксплуатацией. Эксплуатацией. Да. Уже магистрали. Да, да, да. Магистраль. Ну, я успел поработать еще и рентгенологом, работал сварных швов, именно сварных швов. Мгм. Да, это такая интересная работа на самом деле. Все время она, конечно, на командировках, на трассе, но работа очень интересная. Там, А что поменялось в жизни, что человек вроде как, ну, трудоустроен, работает, газовик, зарплата идет? Что должно в мозгу случиться, что раз резко предприниматель? Потому что же ну, не каждый человек же решает. Нет, это было не резко. Это Ага. было очень долго переходящий момент такой. Да. Когда работал и газовиком, возникали мысли, что даже там в тот же магазин заходишь, там, вот не согласен я с этим сервисом, который там есть, да, Мгм. или там чем-то пользуешься, каким-то оборудованием покупаешь, ну, оно могло быть лучше. А что-то Мгм. такое не очень функциональное там, да. И складывалось впечатление, что можно сделать что-то самому. Что-то улучшить, самому сделать. Да. Ну, как Ричард Брэнсон прямо, да? Нравится мне изречение его. Он сказал так, мне очень нравится, когда меня плохо обслуживают. У меня Да. тогда возникает новая бизнес-идея. Я тоже читал. Да. А, да? Я тоже А, читал. ну, вот. Ну, это, кстати, где-то возле этого такие же мысли у меня были. Ага. И было очень много попыток начать предпринимательство. До 2015 у меня было очень много попыток, там всякие магазинчики, там, грузовое такси, там очень много там было попыток на самом деле. Там, Да, ну, вот небольшое резюме ты мне отправлял, да, Ага. ну, что-то около 20. Да, около 20 Около попыток 20 было. разных сферах, Да. причем отраслях и сферах. Меня- А что шло не так, да? Ну, либо что не устраивало, скажем так. Не было опыта, не Ага. хватало опыта. То есть, Ну, то есть они бухта-барахта без маркетинговых исследований. без ничего. Просто, давай-ка я сегодня грузовое Да. такси открою. Типа Да. такого что-то. Да, да, да. И не понимаю, как это должно То есть- работать, просто пробовал. А, то есть Да. ты импульсивный такой человек, да, Да. получается? Да, да, да. М. Просто пробовал. Мгм. Не знаю, сколько это стоит, сколько надо вложить. Просто пробовал. То Так, есть, просто то есть, грубо говоря, вслепую. это набитие шишек и все. Да, это набитие Ага. шишек, отсутствие опыта, все эти попытки, они были провальными. 100% провальными. Правильно. Редко, когда человек говорит, обычно же, ну, люди же стесняются, что это, ну, скажем так, во что-то вложился, не получилось, думаешь, блин, лучше как бы это, скорее бы этот, как дурной сон забыть, да? Ага. Либо, да, все равно у нас, у мужчин, все равно даже не стереотипно, но, может, общество требует, что, ну да, мужчина должен кормить в семье, обеспечивать, Да. он должен зарабатывать, работать. А когда ты что-то делаешь, какие-то попытки предпринимаешь, ну не получилось, думаешь, блин, ну 20 это много. Да, но попытки были в параллель. Не то, чтобы я прямо ходил и А. фигней занимался, да? Ага. Я же работал в Сахатранснефтегазе. Я пришел Ну туда. то есть как бы у тебя тыл был, Да. да, ну то есть... Почва. Да-да-да, почва какая-то была, зарплата идет, ты работаешь, и в свободное от работы время ты еще что-то пытался сделать. Да. А, ну Да, да, да. И даже Ты все. хитрее тогда. Я, когда я в отпуск уходил, тоже пробовал. Тоже Старался всё в отпуске что-то попробовать. Ага. И пробовал, ничего не получалось. В Сахатранснефтегазе, тем не менее, я рос. Карьера в гору. Да, там оператор, слесарь и вырос до инженера. Мгм. Да, там, за 10 лет все нормально, зарплата хорошая. Там, ну, как казалось бы, что еще не устраивает, да? Ну. Отпуска, проезды, там, льготы, Да-да-да. все есть. Но, ну, все равно внутреннее какое-то несогласие сидит, что что-то все должно быть как-то по-другому. Вот я про это и спрашиваю. Это же как бы в мозгу должно Да, перемкнуть что-то. это сидит где-то там. Это, Ага, ну, да. сложно это объяснить. Ага. Просто туда тянет. Предпринимательство очень сильно тянуло. М. Да, и в 2015-м была еще одна попытка, 21-я, можно так сказать. Я запустил производство по пластику.
То есть, если вы видели на строительном рынке, там емкости синие стоят из пластика. Ну да, сделаны. сейчас они везде. Вот Да, частный сектор бассейны, все, септики. Даже у вас здесь на входе я увидел такую емкость. Да, да, да. Рынок тоже я не понимал, как он устроен. Но я видел, что вроде такое что-то у нас делается. Мгм. И тем более я еще жил в квартире. Я не понимал, есть ли это вообще спрос. Ага. Просто решил попробовать. Почему нет? Да. Иметь. И- Ну, это редко-редко, когда человек занимается предпринимательством, но без изучения рынка, да, без маркетинга, какие-то А исследования. потому что опыта не было. Опыта нету и все. Опыта нет, да. И просто пробуешь, бесконечно пробуешь. И я попробовал, у меня получилось. А отчаяние не наступало. Не, отчаяние не наступало. Оно наступало, когда ты в долги залазишь, а потом вылазишь нормально вроде. Но еще раз пробуешь. Нормально. Но. И все. И... Это уже практически это получилось жизненное хобби. Пробовать, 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 да? Да. Ну, не было мысли остановиться, кстати. Вот. Ага. Просто пробуешь. Все равно где-то что должно получиться. У других же получается, правильно? Ты же видишь, что результаты Чем других не хуже, видишь. да? Вот две руки, чем- две ноги, Да, голова все, на для месте. этого есть все ресурсы, есть здоровье, там, средства какие-то на начало. Все, и попробовал открыть этот бизнес. Буквально в гараже купил там несколько листов пластика, там какие-то паяльники, экструдеры, там. Склеил, Да, склеил, получилось. продал первый. Да, продал. Эйфория просто невероятная, просто зашкаливала. Да. Вторая, третья, 10-я, 100-я. Уже год проходит, заказов. Производство растет. Да, производство заказы растет, есть. заказов много, оборот растет. Одному стало тяжело, пришлось привлечь напарника. Мгм. У меня есть хороший компаньон, он же мой брат. Я его позвал, он согласился не глядя, потому что там все перло в гору. Да, и мы с ним очень сильно прокачали эту фирму. Фирма называется Технопластик. Мгм. Да. До сих пор она действует. И вот мы ее развивали. Мы ее развили до невероятных размеров. Это уже там мини-завод. Да, строительство, частный сектор вообще, ну, Это уже даже ми- сейчас идет. Это уже мини-завод. И, кстати, вот на третий год после того, как Технопластик начал приносить двойные, тройные зарплаты, которые я получал в Сахатранснефтегазе, я принял решение уволиться. От трансгаза. Ну, то есть Да. слишком много времени эти 8 часов съедали в день, да? Да, получается? потому что я после 8 часов переодевался и шел работать. Ага, До 12, до часу, да. До А, 12. своими руками делал? Да, Либо, конечно, конечно. Да ладно? Ну, в начальный этап он Ага. по-другому быть не может. Там некого нанять и не на что. Да. Ну, как бы не на что. Ну, потому что идешь вслепую. И все. Сахатранснефтегаз подошел к руководству. Никого там не посылал, там, как это бывает, да, И такой, «Я пошел, да». все, да, так, бросил ключи, там ушел. Нет, Ага. такого не было. Удостоверение, В пистолет. моем случае я мосты Ушел. не, в моем случае я мосты не сжигал, я переговорил с руководством, а что вдруг же у меня может не получиться, завтра может все прогореть. Они сказали, хорошо, если что, приходи. Все. И вот до сих пор до сих пор не прихожу, до сих пор ждут, но мы, тем не менее мы общаемся, у нас все хорошо с руководством, так теплые отношения остались. Все, потом, когда ушел, уволился, началось очень много времени на это, чтобы заниматься предпринимательством. Да, и я в это просто погрузился сильно, мой компаньон тоже сильно погрузился, набрали там людей, народу. А, уже рабочие свои, да, пошли? Да, Ну, началось с которые- 1, 2, 3, 5, там, 8 уже работников много набрали. Один гараж арендовали, второй цех уже Да, открыли, да. наверное, Кстати, скорее да, мы вот так и в ряду гаражей так и получилось. Один сняли, второй, и мы там все 5 сняли в Ага. итоге. Да. Потом нам стало тесно, мы переехали в большой цех, там 100 квадратов. Там. Потом на следующий год переехали 200 квадратов. И вот так каждый год мы снимали новые цеха, росли. Потому что объемы там выросли мы перерабатывали около 100 тонн в год пластика. Пластика, это Да. по весу, Мы да? делали несколько тысяч там емкостей в год делали. Очуметь. Да. Но там не только емкость, там же септики, бассейны, Да. там куча специализированных изделий, типа как Причем там. это все же и по индивидуальным меркам, по индивидуальным этому, да, может быть. Да, ну, Да. у нас шло 2 конвейера. Один стандарт, Ага. это мы выработали Да, стандарт. ну, допустим, однотонные, двухтонные, трехтонные, Да, да. круглые, квадратные, Да, всевозможные да. есть. я У знаю. нас один конвейер шел, и второй конвейер шел, это где сидел инженер, рассчитывал нагрузки там, и ребята изготавливали по его чертежам, по его эскизам, по его расчетам. И
было очень интересно. Ну, до сих пор интересный бизнес. И он до сих пор есть. Да, он до сих пор существует, но мы приняли в 2021 году его продать. Так. Почему мы такое решение приняли? Не то, что он там какой-то убыточный, нет, он до сих пор растет, он до сих пор развивается. Да, и те, кто этого не понимает, спрашивают, а зачем ты продал там корову, которая дает молоко, да? А предприниматели, наоборот, меня понимают. Потому что Да. когда Цикл некий, да. да, некий цикл. Да. Когда фирма на пике, ее нужно либо продать, либо развивать дальше. Мгм. Да. Но мы не смогли развивать дальше, потому что нам хотелось развиваться на Россию. А мы вот в республике находимся. Ну что ж, у нас рыба промариновалась минут 15. Да, Как мы видно. специально взяли паузу. Да. Эфирное время нам позволяет программное. Мы ее вот так выкладываем просто. Иногда люди говорят, надо решетку тоже смазывать маслом, но, как говорится, Чтобы не рыба у нас прилипала, да? так. За это время я пока буду ее обжаривать вот на заднем плане. Вы как раз делаете салат. Да, мы займемся салатом. Точнее, Геннадий займется салатом, а я буду задать вопрос. Хорошо. Да, есть опыт разговаривать и делать вещи? Это как рулить и разговаривать. Разлюди- Это примерно то же самое. Ну, примерно то же самое, да. Ну, некоторые люди теряются. Они либо говорят, А. либо делают, но молчат. Так что сейчас проверим. Ну, мы за два полушария задействуем, поэтому я Хорошо. думаю, получится. Ну что ж, Так, ты пошел, да? да, я сейчас Ну что ж, я пошел. сложим. Могу. Покажи вот на камеру. Да. Сейчас, как у нас все получается. Да. И с этой стороны, опа, Угли хорошие. угли хорошие, аккуратно. Ну, отлично. Прям температура то, что надо. Так, Итак, а мы остановились на том, что Геннадий, ты продал бизнес, но давай за салат, Да. ага. за салат. Для и- этого нам нужно будет свежие огурцы. Да? Да, огурцы. Нам нужно будет... Это ты здесь местные купил, да? Да, это местное. Или с дачи? Нет, это не сдача, это я где-то купил. Достаточно? Это местное. Или побольше? Нет, побольше. Я думаю, Побольше. Геннадий сам решит, Да. или как? Да, Не, да, ну да. да, это я просто Ага. привычки, как Ты говорится. просто профессиональная привычка, да? Профессиональный, как говорится, Ага. клин. Перца у нас хватит. Перцу хватит. Все это можно отложить тоже. Благодарю. Давай. Ну и тазик побольше. Можешь начинать. А вообще, сам с готовкой, как я вот услышал, так себе, да? Да, я готовлю очень редко. А есть любимое блюдо? В основном в командировках. Любимое блюдо? Ну, допустим так, на Готовить то, и чтобы ты ел каждый день, Ага. и то, что ты любишь на праздничный момент. Фирменная Геннадий Бубенчиков. Нет, такого нету, потому что в основном готовит у нас жена. Она готовит нереально вкусно, да, поэтому... Она повар? Нет, она не повар, но просто ей это, видимо, дано, что ли. Вот она, там, теща, сестры жены моей, они все нереально вкусно готовят. Вот, так вот сложилось, и мне так повезло. Семейные традиции. Да, и чтобы она не приготовила, это всегда вкусно. Мы с сыном всегда это с удовольствием кушаем. Да, и редко такое бывает, что там что-то не так. Да. Так, нам нужно будет кубиками нарезать. Так, ну, после того, как... Так, продал бизнес. Да, продали Успешно. бизнес. Очень успешно, все хорошо, все довольны. Мы, Ух ты, ты левша. да, Знаете, реально два полушария работают. мы озадачились тем, что чем мы будем заниматься. А, ну так вы еще даже не решали, чем будете заниматься, а уже продали бизнес. Или Да, можно так сказать. Мы что-то параллельно пробовали, да, параллельно с этой фирмой, когда она существовала, но сказать, что конкретно мы этим будем заниматься, нет, такого решения не было. Мы, кстати, вот пока технопластик у нас был, мы стали резидентом технопарка в 2018 году. Я не знаю почему, про технопарк практически ничего не знал. Что это, как это, ну, мне казалось, что я то один раз туда попал, и там такое сообщество, очень близко по мышлению. Да, ребята, резиденты что-то делают, что-то развивают, там что-то это. И меня почему-то туда потянуло. Хотя скептики говорили, нет, не идти. а как тут. узнали о технопарке?
по телевизору. Что-то, какой-то новостной паблик об этом говорил, про технопарк, что там есть резиденты. И Да, мне что стало, набор идет. да, мне стало интересно, что это такое? Что за такое сообщество? Как говорится, случайность и не случайность. Да, случайность не случайность. Что за А сообщество? тогда такое? уже Петр был директором или Толя еще сидел? На тот момент, по-моему, Анатолий Скалоныч был. Ага, Анатолий. ну, Да, по-моему, Анатолий Скалоныч. так. Директором был. Я с этим вопросом не задавался, но я, не думая, подал заявку туда. Это самое интересное. Нужно было придумать, с чем я туда пойду. Да, ну то есть- Емкости – не инновация. Да, септики, бассейн – не инновация. Так. С чем я туда пойду? Нужно придумать проект, родить. Мгм. Не знаю почему, но мне казалось, что мне туда надо было попасть. Судьба, да? Да, я мало об этом что знал. Я знал, что там какие-то льготные помещения, но мне это не тянуло. Что это помещение, да? Да, там что-то другое, мне кажется, было. Но давай с компаньоном думать, что мы придумаем. Мы придумали. Еще работает с нефтегазом, я попробовал сделать урны для раздельного сбора мусора только из пластика. Если они существовали только из металла, Мгм. а мы сделали из пластика. Как раз этот движ пошел, вот эта вот, волна, вот эта вот. Вся эта тема, ага. Да, вся эта тема пошла с раздельным сбором мусора. Еще до Якутской кассети, по-моему, уже это движение шло. Все, мы попробовали сделать прямо там. Я работал в подразделении «Элпунг», это Сахатранснефтегазе, линейное производственное управление магистральных газопроводов. Занимается эксплуатацией газовых сетей только с высоким давлением. Если раньше... Пункт. «Элпунг», да, Да, так да, да. сокращенно. Ксенофонтов, Паша. Павел Ксенофонтов, да, главный инженер, он до сих пор там работает. Все Да, друзья. ага. независимо от того, что он сейчас депутат. Вот, они хотели закупить урны, кстати, вот, Павел Фонтов хотели закупить урны. Я говорю, давайте я попробую сделать. Мы с закупщиком. на тот Разработали дизайн. Да? Да, мы сначала увидели, что предлагается на рынке из металлического. Да? Увидели, посмотрели. Я сказал, давайте я одну сделаю, попробую, вам покажу, а вы уже сами решите, покупать, не покупать. Я Там, сделал. по-моему, уже 4 секции, да? Да. Ага. Ну, можно сделать хоть одну, хоть 10, там, без разницы, да? А. Смотря, там зависит, какой мусор Ну и в выбрасывается каком месте стоит, на да. Ну, предприятии, допустим, да. если парк культуры и отдыха, там, да, обязательно надо 4, там, да, Да, обязательно да. отдельно стекло, пластик, прочие, бытовое. А в организациях пластика как такового мало, и там Да, бумаги да, да. больше А4, да? Да. Нереально много, поэтому там можно и даже отсек сделать, для бумаги побольше, там для стекла там вообще маленький, там, Мгм. ну, можно варьировать этим. И я сделал эту урну, разработали с компаньоном, собрали, им понравилось. Ну, Руководство, то есть вы, опять же, в своем цехе, да, получается? Или как это? Да, Из да. чего? Из пластика же? да, из пластика Да, сделали. ну, благо опыт уже работы был. Да, благо опыт есть. Сделать это было несложно. Сложно было представить, как это будет выглядеть. Да. Но когда я сделал, да, там сделали наклейки, там все это сделали, продумали, как эти ведерки будут оттуда вытаскиваться с каждого отсека, чтобы оттуда не выгребать этот мусор. Да, ну не руками же. Да, как да, да. говорится. Ага. И мы сделали, продумали эти ведерки. Это было, ну, несложно это было. Но когда мы сделали, все понравилось, все нормально. И Элпунг закупил эти урны на каждый этаж, там, по сколько-то штук. Мы сделали партию урн, обставили, да, и дали рекламу. И другие организации тоже начали заказывать. Но они сказали, зачем нам 4 урны, у нас там нету стекла, допустим, да? Дайте нам, сделайте 3. Да, ну по спецзаказу. Да, допустим, да. Ну, мы сделали 3. Нам не сложно. Нам не сложно. Благо в Египте можете как угодно делать. Да, Туда хоть нам три. не сложно с этим. Так. Да, мы сделали. Все, им понравилось. И начали закупаться школы, там, садики. Нас начали приглашать на всякие эко-движухи, там вот эти эко-движения. Там, и в мэрию я ходил на всякие совещания, там, по экологическим вопросам приглашали. И вот с этим, и вот это оттуда родился проект. И мы сделали проект этот, презентацию. Нас пригласила комиссия в технопарке. И все, я защитил наш проект. Все, мы стали резидентом. Ну и тут началось, То есть конечно. практически можно назвать это как в нужное место, в нужном месте оказались. Да, в нужное Или- время, или в как? нужном Вы же месте. по большому счету ничего же не придумывали. Да? Или Да, такого супер инновационного нет, ну, конечно. я тоже так думаю, что да. Ну, будем справедливы. Да, да, да. Так?
Да, ну и опять же набивали шишки. Это Ага. первый опыт. Я не знал, что там нужно, как там нужно. Ну, защитили мы этот проект. Все, мы стали резидентами, нам сразу и помещение, и нам предложили сделать и бизнес-план, и очень много поддержки, очень много поддержки. План развития. Да, план развития, экономическая составляющая. Мы сделали дорожную карту на ближайшие 5 лет по этим урнам, как будем развивать. Все, мы это с ними все продумали, сделали, все, и у нас начался бум на эти урны. Кинотеатр Азия, там, да, и много-много других предприятий, кто у нас это заказывал. Ну, торговый Да, центр. мы да, там скорее сделали всего, да. больше 1000 урн за все время. Там. Обставили просто там топовые все вот эти вот организации и кинотеатры. А другие, наверное, думали, блин, как мы же до сих пор не догадались, да? Да, ну там существовала проблема не в этом, существовала проблема там в вывозе и переработке. Там- ну то есть в обслуживании. Да. Ага. Там очень много с этим вопросов, там до сих пор это все решается на уровне там. Экосети, которые... Да, такая. где-то там все решается. Они же, по-моему, вывозят. Да, ну у них там тоже свои условия. Ну, короче, это уже не наша тема. Наша тема была урны. А Мгм. то, что там как происходит, это уже другой вопрос. Ну, то есть вы получаете некое техзадание, Да. сделали, ну, и, как говорится, Да. продали взятки гладкие. Под заказчика, да. Ага, под Да, заказчика. мы под заказчика делали. Все нормально. Вот так мы стали резидентом технопарка. Мгм. Да. И в 2021 году, когда мы это все продали, стал вопрос. Мы же теперь не резиденты, проекта же нет, как бы, и Так. он же продан. Мгм. Да. И стал вопрос, чем будем заниматься. Мы давай эти критерии выписали, которые мы хотим. То есть мы поставили себе четкие задачи выйти на Россию с каким-то продуктом. Расширение бизнеса. Да. И как-то на этом заработать. И нужно, чтобы это очень было полезно людям. Реально полезно. Мы вот думали. И к тому времени я переехал с квартиры в частный сектор. Дом построил. Еще пока на тот момент не построил, но переехал Ну, в как бы... частный сектор, да, и увидел всю боль, которая там вместе с романтикой присутствует. Физическую боль. Да, физическую боль, потому что это большой объем снега, большой Да. объем земли, Да. да, это все надо убирать, таскать. Щебенка, гравий. Щебенка, гравий, а Песок. спина же не железная. Да. Да, она спина, умеет- спина не казенная. Но она спасибо-то не скажет после этого всего. Ага. Все, давай мониторить. Зашел в интернет, давай искать какие-то подходящие варианты, бюджетные. Мгм. Квадроцикл с отвалом не подходит. Потому что квадроцикл заднеприводный, он не поедет, а 4 ВД там от 500 тысяч, да? Дорого. Что-то когда дорого, да. Мгм. Давай другие варианты посмотреть. И эти все варианты, они либо большие, либо ненадежные там какие-то китайские, либо либо дорогие, либо громоздкие, либо тяжелые, не перевезешь там. И, блин, ну, очень много вопросов к этому. Все, мы подумали, увидели, трактор не мы придумали, просто мы решили сделать свою компактную, удобную версию мини-трактора. И многофункционального, где будет не только там снег убирать, а еще таскать какие-то груза, косить траву там, и много-много функционала. Ну, за основу взяли Bobcat. Бабкат, да. Да, Ну, которые вот да. маленькие такие, Да, вот, да. сидит человек, Взяли за закрытый, основу. они, по-моему, даже зимой работают. Ага. Да, они даже зимой работают. Да. Но Чистить улицу. ну, опять скажем же он не так. отвечает требованиям. Во-первых, он дорогой, от 3 миллионов выше. Во-вторых, Ну, он, физическое лицо не позволит. Лучше Lexus купить еще один. да. Правильно? Во-вторых, он тяжелый, его не перевезешь. А Ага. ехать на нем на 10 Дал- километров в час, далеко, да, ну да. непозволительная роскошь соляру Ну полить да. на такие расстояния. Ага. И мы решили собрать свою версию. Ну, взяли за основу, как обычно бывает, то есть из палок там, из всего подряд, да. Мы Ага. взяли трубу, профильный швеллер взяли. Из того, что нашли. Да, из того, условно. что было на нашем рынке, допустим, российском. Мы взяли трубу, взяли швеллер, нарисовали предварительно, что мы видим, каким весом это должно быть, каким Мгм. требованиям должен отвечать. Давай пробовать собирать, давай. Все, мы начали собирать, собрали маленький А кто мини-трактор. был инженером в это время? А, Вы сами? Да, мы сами, мы вдвоем. Да, мы Ну, с вдвоем с Артемом, с компаньоном. братом. Да. Но я больше скажу, он прямо инженер. Он. Прямо он может
Все, что для меня Ну и руками... Всё, что для меня сложно, для него это кофейку попить, да, в инженерной части, инженерно-технической части. Он прям может за ночь продумать столько нюансов. Там и на утро Утром проснуться сказать, такую все не так, Да, поломать и раз, да? И на утро родит такое решение, что для меня, Тоже мы делаем. Лук? да, нам обязательно нужен красный лук кольцами. Так. Да, и вот собрали образец, Никит. А как долго первый прототип собирали? Очень долго собирали, более 3 месяцев мы его собирали. Да, Мгм. потому что, Ну, это, скажем так, не очень да, долго. потому что мы его отрезать, приварить в основном, ушла работа на это, да, потому что приварили там, а оно не так, не отвечает там своим функциям. Отрезали, приварили, Мгм. но сделать одно, а испытывали мы его еще полгода, даже больше. Мгм. Да, потому что он ломался, рвался, там куча нюансов всяких происходило. Все, и когда мы пришли к более такой версии, да, Мгм. прошел уже год, да, мы там параллельно еще с технопарком мы его сертифицировали. Когда он становился лучше, отрабатывали, мы еще успели засертифицировать, получили протоколы там, испытаний, получили паспорт на него. Но мы еще пока не дошли до регистрации в госорганах. Мы еще основные, ГИБДД, через ГИБДД, да. да, мы еще основные испытания у нас еще впереди. Это где боковой удар, лобовой удар, чтобы мы получили обязательную сертификацию, где мы бы могли регистрировать его в госорганах. Мгм. Там номера присваивали и все прочее, да? Да, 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 заводские номера. Но, тем не менее, он уже идет на сегодняшний день не какой-то гаражная сборка. Это уже заводская сборка считается. И уже у нас по предприятия и по безналу приобретают, заказывают, и в аренду берут официально. То есть- Как продвигаете его? Каким Ам. образом? Ну вот первый прототип, он сделали, испытание прошло, вроде как все работает, многофункциональный, снег толкает, груза перевозит, сено, говорит, и косит, да, может, ну, через, наверное, через косилочку, да, дополнительные приспособы. Пока он этого еще не делает. Пока еще не делает, да, ну должен. Да, он будет это делать. Так, ну что делать тогда? Он, ну, как бы у него отвал есть, да, получается? На Если- сегодняшний день у него есть только ковш, Ага, да, ковш. да, ковш, который может поднимать снег или песок, там, щебень, И- да, и- да. и либо куда-то грузить, либо Мгм. куда-то перемещать. Как погрузчик работает. Да, как мини-погрузчик. И у него есть на сегодняшний день вилы палетные. То есть можно поднимать палеты с грузом. А, ну да, вот так. Вот, Да, поднял, да, ну Ага. обычные деревянные палеты. Понятно, Да. понял. Но у него низкая грузоподъемность. Это порядка 250 килограмм. Ну, нормальный Да. человек такой не может поднять. Да, вот в этом-то вся и соль. То, что Я могу, но обычный человек нет, а шутка. В этом-то вся и суть его предназначения. Ага. Есть бобкэт, есть человек, а мы Ага. между Между. вписываемся, да. Мгм. То есть у нас он поднимает легкие груза. Так, а движок на чем стоит? Это что? Движок – это универсальный движок, обычный китайский лифановский движок, который ставится мотоблок, мотопомпы, там, что-то. Лифан, ну это Да, китайская да, техника. да. Единственное, То что есть у вы нас... заказываете контрактный новый движок, да, или как? Нет, почему? Где вы Мы берете? новый покупаем. Ну, новый берете, Ну. да, где-то берете, Да. ставите на платформу колеса, наварили Ага. и пошла массовка. Да, на 90% он состоит из российских комплектующих. У него вазовские мосты, вазовская коробка, вазовская рулевая. Ну, не секрет, ВАЗ это все-таки немножко, скажем так, для автолюбителей не алё, да? Насколько надежно вообще? Все-таки говорите, что движок ходовка ВАЗовская. Тут момент такой, что вазовские комплектующие, которые используют, они не несут такую нагрузку, как у «Жигули». Допустим, «Жигули» там разгоняется, да, она ну сама то есть вешает тонну. ресурс позволяет? Ресурс, да, абсолютно позволяет. В данном случае у нас этого вообще на наших погрузчиках редко, когда что-то вазовское ломается там. М. Да. Там нагрузки идут больше на гидравлику, потому Мгм. что у него вся нагрузка. На движущие части, Да. которые. А так он больше сам нагрузки. легкий, он сам погрузчик вешает 450, По-моему, 450, да, 400 килограмм. 450 килограмм он ну, вешает, для него это не «Жигули», да? Ага. Тем более мы 2 моста ставим, а у «Жигули» же один, на его тонну с лишним нагрузка большая. А у нас всего лишь 450 килограмм, 2 моста, плюс маленький движок, который ты все Ну, это... 2,5 раза меньше нагрузка, чем на обычный «Жигули». Да, поэтому ресурс у него намного больше получается. И все это ремонтопригодное, все это в магазине доступное, дешевое. Не дешевое. Ну да, тем более местное. Более Запчасти местное, да. всегда найдем. Да. Части ну, найдутся. Салат у нас почти собран.
вам нужно сейчас его, как говорится, заправить. Да. Заправить. А И рыбка рыба у нас к этому как раз подоспевает. подспевает. Так. Уже вытаскиваете, по-моему, Да, самое, надо или как? уже вытаскивать, так что давайте мы это отложим сюда. Вы его это, заправите, рыбу мы доставим сюда. Давай, Геннадий, чем нам нужно будет заправлять салатик? Так, нам нужно сделать заправку. Нам нужна чайная ложка. Так, ну, что-то Чайная ложка. Ну, давай столовой, нормально. Давай столовой. Так, для заправки нам нужно горчички. Немножко. Я смотрю, она дижонская какая-то такая. Зернистая, да? Зернистая. Да, единственное, тут ее мы сложно будет достать. Ну, достанем, ничего страшного. Все, это, Хватит, да, хватит. этого хватит. Даже чайная есть, оказывается. Извините, пожалуйста, чайная ложка. Немножко Чё? меда, да? Да, у нас идет немножко меда. Ух ты, меда. Буквально одна ложка хватит. Так, у нас идет винный уксус. Яблочный. Или винный это. У нас винный, да, винный красный. Одной ложки хватит. Так, у нас идет оливковое масло. Так. Ну, 6 ложечек у нас идет где-то примерно на такой тайск. Все, этого хватит. И немножко оливок, да? Да, и немножко оливок нам нужно добавить сюда. Да, я помогу открыть. А, вот эти? Да, да. Так, маслина. Ну, Масло. для меня это одно и то же. Воду, наверное, слить или как? Давайте. Давай себе. Так, и все это будет нам, надо будет большой ложкой перемешать. Где моя большая ложка? Ну, столовая ложка обычная, наверное. Так, так. Ой. Наверное, надо слегка поперчить. Массе сказать попить. Все-таки щепотку соли. Посолить. Так, и это надо все у нас. По идее, лопаточкой, да, такой? Как ты умеешь это делать? Ложкой этой. Давайте, Давай. этим займется Петр. Давай я. Так, на настоящий момент, а сколько сделано вообще этих прототипов? В этом году мы начали только их делать и продавать. Вернее, начали делать это в том году, Ага. а в этом году начали мы их продавать. Подали объявление на Авито, там, на все источники вот эти вот самые распространенные. Мы их продали за этот год уже 8 штук. Ну, у нас, так как еще цель была на Россию выйти, мы и продали и в Великий Новгород, и в Сахалин, и в Нерюнгри продали, и здесь по республике. То есть, получается, подожди, вы рекламу сильно как бы не делаете, да? Ну, такой именно бюджета нету, вы просто бесплатные эти Авито, типа там этого, да? Да, да. Ага. Мы вот такие в паблике, такие засовываем объявления, люди видят, пишут нам, мы отсылаем видео в работе, потому что люди далеко находятся, нет возможности на нем посидеть, порулить. Ага. Все, мы им отсылаем видео, прописываем договор, там все гарантии, все прописано, мы даем год гарантию на наши узлы, и все, и он нам оплачивает, мы отправляем ему в регион через транспортную И компанию. все, и уже Так 8 как, уже. он, да, так как он легкий, компактный, любая транспортная компания его согласна перевести. Так, и какие цели ставите сейчас? Цели. Мы осенью презентуем новый батрак, абсолютно новый. Он Кстати, насчет названия. Я почему-то вот, когда сказал батрак, я почему-то подумал, что трак, это, ну, вот присутствует это слово. Оказывается, нет же, да? Нет, мы шли от простого. Батрак, он батрачит. Работает и все? Да. Ага. То есть можно его, короче, полностью нагружать, и он свои эти функциональные обязанности несет, получается. Да, да, он предназначен для этих легких, но физически тяжелых работ. Да? И мы делаем сменные насадки ему. В данное время это и ковши, и вилы. Дальше будет у него и косилка, и
дорожная щетка, да, чтобы могла и мэрия воспользоваться. Мы же видели, как они дорожки чистят зимой. Ну, Там допустим, взял, они вот мотоблок у меня, толкают, допустим, на дачном участке вот это, да, взял там, почистил. Да, да, да. Очень Получается, будет сам батарак Да. и комплектующий. Ты просто, Сменный грубо насадка. говоря, как насадку одел. Да, Дополнительно покупаешь, да, приспособы. да, да, да. То есть можно будет и газон покосить. Я смотрю, у вас здесь небольшая стройка, щебенку Да, люди да, щебенки, да. лопатами раскидывают. Да, да, Он да. бы тоже здесь пригодился бы. Функцию он свою бы точно здесь выполнил. Вопрос, а брат имеет инженерное образование или он сам Нет, по себе такой? он сам по себе такой. У него вот как будто у него, не знаю, дано ему это и все. Ему это нравится. Нравится. Да, ему это нравится, он в этом развивается. Ходит на всякие инженерные там движухи. Ну что ж, пора приступать к Да, еде. давайте приступать. Пока мы, Геннадий, с тобой разговаривали, Семен нам уже сервирнул. Давайте Да. Вилочки перед вилочки. Вот вилочка, по-моему, есть. Ну, давай чистые возьмем. Давай. Нет? Ну что, друзья, приятного аппетита нам. Приятного аппетита. Салатик Приятного разложен. аппетита. Покажем. О, Вкуснятина. вкуснятина. Надо начать с рыбки. Какая же у меня классная работа. Тебе многие завидуют. Да. Разговариваешь с людьми, а потом кушаешь. Да. Каждый раз новые вкусности. Вообще получилось отлично. Рыбка на мангале. Стейки рыбные, да? И такой свежий салат летний со свежими овощами. Как говорится, в зимнее время о такой еде будем скучать. Да. Отлично. Ну что ж, друзья, эфирное время не резиновое. Нам уже потихоньку надо закругляться. И у нас традиция. Пожелание телезрителям, Геннадий, пожалуйста, вот на эту камеру. Ну, я желаю вам растите, развивайтесь, меняйте мышление, общайтесь в основном с теми, кто уже развивается. У них можно почерпнуть очень много хорошего, много полезного. Ну и больше проводите вместе с семьей. Да, это очень важно. В данном случае мы каждое воскресенье у нас удается собраться с семьей, да. Это очень ценный день, да, когда мы можем провести вместе время, и в бассейне купаемся, там, балдеем, и выезжаем на природу. Поэтому всего вам хорошего, настроения. Все, спасибо. Спасибо, Геннадий, что был сегодня гостем. Я еще раз Спасибо, повторюсь, что у нас позвали. сегодня был в гостях Геннадий Бубенчика, предприниматель, резидент нашего якутского технопарка. Семен Тарбахов со мной, как обычно, Петр Цепандин. Программа «Просто вкусно». Будьте здоровы, друзья. Мирного неба над головой. Наслаждайтесь едой, чтобы у всех у вас было тоже просто вкусно.